Выживание оператора в лесу, раз меня оставила съемочная команда. Дойди до ближайшей деревни, используя свою камеру и делай умный ебальник, попивая кофе. Не вешай носа, несмотря на солнце, жару и говно на дороге, иди за какой-нибудь парочку, у которой есть еда в тележке. На вопросы кто, что и зачем, делай умное лицо и притворяйся, что ты итальянец. Людям явно станет тебя жалко, либо они подумают, что ты долбоеб и тебе перепадет немного плова. Я поздравляю, ты в безопасности, но твоя цель также захуярить немного овощей. Ведь в них много чего полезного. Чего про тебя не скажешь. Ура, ты получил еду, но долго не засиживайся, ведь у людей есть работа, а у тебя ее нет. Твоя жопа целая, это означает, что у тебя есть много шансов нарваться на новые приключения. Подписывайся.